привет! С вами Алексей Архипов и профильное агентство загородной недвижимости «Терраса». У нас очередной обзор дома, который мы построили. Мы находимся в поселке Балтийская Слобода 2 и находимся в 40 минутах от метро в сторону юго-запада от Санкт-Петербурга. Поселок комфорт-класса. Здесь есть все необходимое для жизни. Огороженная территория, охрана, КПП, видеонаблюдение, магазин и пункт выдачи «Озон» при въезде. В центре поселка озеро с пляжем, пляжным волейболом, детскими и спортивными площадками, теннисный корт и футбольное поле. Также есть частный детский сад и храм. Дороги в поселке асфальтная крошка. В дома заведен высокоскоростной интернет. Остановка в 100 метрах от КПП. Сюда же приезжает школьный автобус. Сейчас я расскажу вам о комплектации дома. Стены дома – это каркасная технология брус 150 на 150, утепление каменной ватой Роквуд 150 мм. Фундамент дома – это ГОСТовский бетонный свай длиной 3 метра. Утепление пола 200 мм, крыша 200 мм. Форма крыши двухскатная, кровля гибкая, битумная, черепица шингл с ламинацией. Двери входная металлическая теплая, Токио 100 мм. Планировка дома включает в себя 2 санузла, 3 спальни, одна из них мастер-спальня с собственным санузлом и гардеробной, прихожая, коридор, котельная, большая кухня-гостиная и огромная терраса, на которой можно выйти и попить кофе. Мы установили в доме все необходимое. Кухонный гарнитур, в котором есть вся техника, холодильник, посудомоечная машина на 12 персон, варочная поверхность и духовой шкаф. На этой кухне приятно находиться. Межкомнатные двери Еврошпон. Окна двухкамерный энергоэффективный стеклопакет с тонирующим покрытием стекла. Полная разводка электричества выполнена негорючим кабелем в кабель-канале. Установлены автоматы, счетчики, люстры, выключатели и розетки. Отопление в доме от магистрального газа. Установлен газовый котел Бакси. Это Италия. Помимо этого, коллекторная группа также установлена итальянская. И по дому разведена система теплых полов. Есть дополнительный резервный электрический котел, и также можно греться от камина. Водоснабжение в доме от собственной скважины глубиной 35 метров, локальная канализация с полем рассеивания. Произведена полная разводка водоснабжения. Трубы, полипропилен, установлена душевая кабина и ванна в мастер-спальне. Бойлер, стиральная машина, унитаз и раковина. Электричество 380, 15 киловатт. Следующий дом по такому проекту мы строим в этом же поселке, и он будет готов в октябре. Компания «Терраса» уже строит дом вашей мечты.